рабочий инструмент. Да. Benchmark. Ого. Ну, видишь, что? Так, Ну, это совсем другое. Ну, это Blackwater, это они делали, как этот, бенч есть, МТ, а как же он называется? Баблюм. Не при. Как-то по-другому. Баблюм. Ликут называется Блюм. Да. Керш у Вовчика такой и у Георгича. Да не, это другое. Вот тот, который ты говоришь, это один. У Blackwater много уже складно. А это из какого-то бенча тоже брали. Хотя я не помню, что за модель. ну, если так, чтобы ударить в резе с кованым клиночком, приказчик, порядка 63. Это мало. По-моему, это очень именно разделить. Красный чуть какая-то. Вот это еще. Сам по себе. Опять-таки ворс, песок на лапах, ну, вот вариант мини-фини. Там он будет по-тихому, потому что кожаные могут быть очень легкие. Ну, он больше американский же. Может быть посадочка фиксированная, свободный подвес, то есть пластик такой. И при этом, то есть ни звука, ничего. Заправляется. Может быть, так?
если краевой житель, около 2. Вот это складная. Угу. Около 2, да? Бумага. Ну, я понял. Там, где 3 цифры. Да. Все, я побежал. Все, добро. Всего доброго. Так, он уже по межфонду будет Разберемся. Это не насушь, да? А вот эти штучки не Сами сделано. Если ну, как бы он тянуть не будет, но если в этом просто один надолго, то может быть. к нему одна эта штучка идет, фиточка, да? Ну не надо, не раскрывай. А чехол кожаный, да? С нейлоновыми вставками. Как он складывается? А, нейлоновый. Что, находится? А, то есть это смена, да? Пильный, да. А как он складывается? это цель. Тренировка одно, где собрать подранку в углу. Ну, такой максимум. Ну да. Ну, то есть в комплекте еще битка. Ну вот она уже установлена. А, она есть. Ну, то есть, так, если брать, Ну, то есть тут то уже или заказчика уйти, плоская и строгая. да. А, в одну сторону. Мгм. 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 А, я хотела спросить, а вот эти какие есть тоже мотивы для преследования? Нет, сейчас нет. Ну, такая штука довольно непрактична. В зависимости от для чего она может быть. Неудобно вязать? Ну, во-первых, она тяжелая очень. Я похожу только в туман. Все то же самое, но просто в нотке получается. Ну, там по скажите, ну, это будет поудобнее. Ну, я понял. Не, я это сейчас... Плюс опять это на том же компании. Плюс на том же компании и так дальше. А там вопрос какая? Нескольких слоев, только навоз. Более мягкий высекается. То есть он оставит. Вот это что за кирпич? Ну, однородная. Оно такое рубашкой? Нет, он только именно на пальце. Тут и заканчивается. Потому что бить можно пальцем. При этом для таких На заточечку лучше, если принесли наш мастер обратно это сам Нет, лучше там
всяким лучшим заточникам завода Антонова не носили. Конечно. Носили люди. Японцы делали вогнутые штуки, там на ноже вогнуто зарисовал, что удивительно было, что он ну, вещи, я же говорю, когда вы редко встретите, потому что не сильно, так скажем, частый гость. А по свойствам вот лучше, если это находит, чтобы он у вас с пояса и никуда и не ложит. Очень быстро можно нарисовать. Всех бывает разочарование, рано или поздно. в лесу такие. Гибнут в лесу. Ну и попроще все есть, да? Ну, это Морохов сбыт классика. О, тут как раз таки, если он где-то в кость куда-то встал, не сумку, и но потом уже дорезать нормально. Не убить раньше нормально. Да, не Камбоджа. Камбоджа. Камбоджийцы. А клинок, там фирма Цитадель. Ребята камбоджийцы, которые очень любят Японию и японское оружие. И артелька, их там 12 человек или 10, которые делают по всем правилам японские клиночки, начиная от ножей, заканчивая катанами. Делает. Есть в Корее такие ребята, есть в Камбодже. Вот очень хорошо делают, и сталька хорошенькая, и зонная закалка правильно, то есть зонированная, которая сверху более мягкий, внутри более твердый, к острию ближе, поэтому. Нет, это такие же саджи, да. Мастер именно с именем японец. Дизайн мастер Намура. Плоский пакетик. Совместный проект. 12 гривен стоит, по-моему. Не, могли бы он сразу Лисичевского показывать. Показываем, потому что дорого-богато. Но вот в резе лучше два таких взять. Вот, Афонченко и этот клиночек Приказчикова, чем один вот такой. Да, он такой, слушай, на подарок. Вот там, подарок депутату. Вот. А берут еще? Это месяц назад один продали. Причем как раз людям Это показывали, конечно, на подарок. честно говорили, что вот это будет лучше, не нам надо на подарок, чтобы стояло, ну, оно не будет работать, просто вот стояло и было красиво. Соответственно. Хорошо, ребята, ну, спасибо большое. А вот это да. Всего доброго. Все добро. Дерьмо в руки взяли. Не узрел сначала, думал что-то интересное, оказалось, блядь. Очень интересно. Оказалось колодрач. То есть тут даже походу этот пакистанский бак более элитное изделие по сравнению. Я только одного понять не могу. Это гарду уже кто-то лепил или это она в комплекте идет? В комплекте. Так похабно сделано. Я видео пишу со звуком. Не, я потом отдельно выложу звук. Не надо. Не надо. А тут это вообще траур людям сделают. Что-то не про тот нож. Или это оттуда. Нет, это другой. Не, так тут если просто это в Facebook утечет, то колодрачу уже. Кто-то будет очень очень. Нет, это понятное дело, что я без звука буду писать, ну, выкладывать просто. Я что даже Георгиевичу сказал, есть 7. Он ге-ге-ге-ге. Забрал 5. Да я почему 7 их и брал?
Я же говорю, есть 7. Не, я пока 5 возьму. Вот тут прошло 2 дня, их надо еще брать. Горячий, Миша, писит. Что? Кто горячий? Рьяный. Какого-то директора завода, владельца какого-то фирмы, который пахнет на Насте хотели. Ну там прошлого не увидел. Рейдерские захваты, все дела. Нет, так еще ж грамотно так. На крышу подложили мину и По-другому просто не могли. ну, походу, видишь, все равно же его не убили. Охранник там или водитель. Причем тут, что интересно, у Мерса даже боковые стекла не повылетали. У Мерса еще бронированный. Ну, такое дело. Да достанут, я так подозреваю. Понятно, что достанут. Ну, теперь будет сложнее.
туда было